Все, сегодня у нас последний день челленджа. У нас последняя текстура. А на этот раз я бы хотела закончить камином. Нарисовать камин. Вообще люблю камины, рисовать огонь, дерево, бревнышки. Это мое, наверное, самое любимое. Так что давайте напоследок сделаем камин. Вот, переходим в наши кубики на обводку. Я возьму прямоугольником, вот это дело выделю, 3 пальчика вниз, сдублирую. Все, спрячу. И, наверное, ее перенесу. Ой, так, возьму и перенесу ее вот сюда, к кубику. Вот, обводка, вот наш кубик. Все, еще также я хотела сказать, давайте найдем для этого кубика точки схода. Я думаю, так будет проще намного нам рисовать. Вот здесь настройки. Переходим, холст, направляющие, правка направляющих, я уже их нашла. Вот, можете приблизительно посмотреть, я просто не хочу их заново находить. То вот одна точка здесь, другая точка здесь. Все, нажимаем на готово. Вот эти наши линии мы можем скрыть. Так, давайте возьмем черный цвет. И давайте пока поверх создадим новый слой, включим привязку. Вот сделаю вот такую вот обводку. Углубление камина. И вот эти части можно скруглить. Можно на этом же слое рисовать. Просто я люблю делать на всякий случай все отдельно, а если в случае чего я это дело объединяю. Все, пластика можно лишнее подтереть. Вот это, чтобы было красивенько. Также тоже можем взять, включить привязку и вон туда. Я еле-еле как линию провела, чтобы мне ее видеть. В целом у нас уже почти все готово. Осталось вот здесь вот сделать трубу. Давайте без привязки вот здесь нарисуем эллипс. Пальчиком зажмем. Вот он у нас ровно получился. И давайте посмотрим по раскрытию овала. Наверное, чуть-чуть его раскроем побольше. Ориентируемся по нашему кубику вот этой плоскости. То есть видите, как кубик раскрыт. Верхняя его часть, значит, и дымохода тоже будет. Ну, где-то так. Так, включаем привязку и тянем вверх. Можно, чтобы вот здесь вот опять не строить этот нам эллипс, просто вот эту часть возьмем, сдублируем и по привязке можем вот так вот перенести, только чуть-чуть сжать. И можно еще раз его сдублировать. Для того, ну, я это сделала для того, чтобы более четко оно было прорисовано, оно у меня бледненькое. И также еще раз я его сдублирую для того, чтобы сделать вот эту вот толщинку дымохода. Можно было заранее вот это все подтереть, но я что-то это делать не стала. Можете заранее это сделать. Тут у меня капелька чуть-чуть некрасивая. Сюда тоже. Так, все, это с этим можно объединить. С этой стороны еще потереть. И вот это внутреннее кольцо стереть. Все, вот такая вот труба у нас с вами получилась. Объединить сначала. А теперь я бы... Можно, кстати, это с этим объединить, нашу обводку и то, что мы с вами тут начертили. И создать новый слой для того, чтобы нарисовать бревнышки. Там как-то. И они же у нас неровные и больше такие треугольнообразные. Можно одну чуть туда, другая где-то вот здесь. Я так эскизно
их намечаю. Мне уже пока вот этого достаточно. Вот здесь я могу взять, включить привязку и вот так их туда направить. Там, с этой стороны. Для того, чтобы следующее, когда рисовать бревнышки, я уже понимала, где они там у нас лежат. Там, здесь сверху. И тоже по привязке вот туда их утянуть. В целом мне этих бревен хватит. Мне нравится вот такая более эскизная подача. Не скажу, что у меня прям вообще тут графика супер, но нравится мне вот такие вот почеркушки легкие. Все ластиком, в случае чего вот это лишнее подотру. Можно, кстати, перейти вот на этот слой. И вот здесь мы линию, которую проводили, ее чуть-чуть подтереть. Все. Можно нарисовать там, наметить там кору. Вот здесь вот она идет, она там какая-нибудь неровная. Чтобы, может, чуть-чуть прорисовать там трещина у нашей деревяшки. Я могу вот и такие вещи уже цветом прорисовывать, но можно и сначала там в графике наметить. Кора. Толщинка у коры. Все, в целом у нас с вами картина готова. Переходим в нашу подложку с кубиком. Я не люблю использовать прям черный цвет или поработать только серым цветом, поэтому я уйду вот здесь такой какой-нибудь синенький. И вот где-то вот здесь такой цвет возьму, то есть с оттенком синего. Вот, и залью. Так, ладно, пусть пока так остается. Не видно, правда, мне сейчас ничего, но пусть так и остается. Так, все делаем все то же самое, что делали тогда. Делим на плоскости. Вот эту часть возьму. Вот здесь вот тон насыщенность. И сделаю чуть посветлее. Потом вот сюда уйду. Вот сюда. Вот сюда. И здесь делаю чуть посветлее. Вот так вот. И смотрите, я еще обведу то, что у нас внутри, аккуратненько. Вот так вот. И вот здесь вот сохранить и нажму на плюсик. Вот это у меня уже старенькое. Вот она, вот это выделение. Вот оно у нас здесь будет сразу зафиксировано. Его, кстати, мы можем, уже выделение у нас есть, взять тон насыщенность и можно сделать чуть потемнее, потому что это глубина. Но мы все равно будем здесь другой цвет передавать. Также можно еще нашу трубу залить, только так, труба здесь. Все, создадим новый слой. Мы трубу объединили вместе с нашей подложкой, но не стерли вот эту вещь, надо ее подтереть. Обводку. Все. А теперь можно на новом слое. Ой, легко очень стилус держу. Так, можно вот это, оп, залить. Вот так вот. Только взять какой-нибудь чуть посветлее цвет. Вот так вот. Все, в принципе, залили. Давайте сейчас поделим.
на цвета. Вот я думаю, что можно еще чуть-чуть подправить нашу подложку. Вот если у вас есть какие-то дефекты, как у меня, можно вот это подправить, чтобы красиво смотрелось. А то она у нас будет темная. И уже вот эти отгрызки будут бросаться в глаза. Так, возьмем светлый цвет и закруглим. Мягкий иерограф. Все. Включаем привязку и заблокировали альфа-канал. Обводка же, вот здесь линия, и она мне мешала сейчас ориентироваться по скруглению. Думаю, что она как-то не совсем скругляется. Так, ну, чуть-чуть вот эти края скруглим. И с этой стороны. Чуть-чуть вот так. А если хотите, можно вот это из обводки удалить. Вот это стереть. Так, где наша? Вот она. Чтобы она нам не мешала. Она начинает мешать. И вот здесь она где-то еще идет. Оп. Такие немножко огрызки получаются. И хочется это дело сделать красиво. Так как все-таки уже все. Последнее. Давайте сделаем красоту. Так, только по привязке. Еще раз вот эти моменты усилю. Нам не сильно надо. Лишь бы чуть-чуть аккуратно смотрелась. Вот эту часть возьмем. Вот этот светлый цвет. И можно эту же кисточку иерограф сделать. Я хочу вот чуть-чуть бок высветлить. Вот этот вот. А то слишком однотонный, черный мне не очень нравится. И можно чуть-чуть растяжкой. Черный я плохо вижу, когда черным нарисовано. Давайте перейдем в наши деревяшки. Или давайте трубу. Так, давайте ее тоже заблокируем. Возьмем вот этот темный цвет. Пусть будет аэрограф. У нас альфа-канал включен. Я вот эту часть затемнила. Сейчас возьму светленький. Вот эту часть высветлю. Что-то наподобие рефлекса. И вот эту высветлю. Вот так. Может, чуть посветлее сделаю эту трубу. Вот так вот. Возьму вот этот темный цвет. Да, буду сейчас аэрографом работать. Обычно я вообще аэрографом редко работаю. А здесь что-то вот прям уже в котором скетче, материале я так активно. Вот я низ затемнила. И это вытяну кверху чуть-чуть. Пальчиком размажу. Все, теперь возьму какой-нибудь светлый цвет. Кисточку браш. И выделю кольцо. Выделяйте ровно, красиво. Можно чуть-чуть посветлее. Вот с этой стороны посветлее. Хочется, чтобы кольцо было ровное, поэтому следите, чтобы там каких-то плавных линий не было. То есть круг вот прям читался, что это круг. Все, так, давайте перейдем к нашим бревнам. Создадим слой поверх нашего камина. Возьмем коричневый цвет. Я возьму такой приглушенный коричневый, не чистый. Этой же кисточкой, сейчас проверю, еще темнее возьму.
Вот закрасим наши полено. Зайду, ничего страшного. Потом подсотру. Так, ну тут я просто уже здесь темные цвета, я плохо вижу. Так, и чтобы лучше видеть, мы сейчас с вами немножко его подожгем. Давайте вот перейдем в нашу вот эту часть каминную. Так, где-то мы здесь с вами делали лайк. Вот, выделим эту область. Возьмем, давайте аэрограф, какой-нибудь тепло-коричневый цвет. Сейчас пока такой. Нет, давайте чуть покраснее и сюда. Вот. То есть делаем такое тепло, которое у нас будет передавать огонь. Так, можно еще попробовать потеплее. В случае чего можно чуть-чуть пальчиком, либо перейти уже в желтенький, скорее оранжевенький, какое-то пятно дать, чуть-чуть другого цвета, пальчиком все это дело смешать. Так, возьму этот цвет, вот сюда уведу. Вот этот чуть-чуть покажу сгиб. Так, если взять такой, чуть-чуть потемнее и потеплее. Ой, пока тут подбирала цвета, переборщила со сгибом. Вот. Вот здесь мне нравится холодный цвет, его бы я хотела поддержать. Вот этот холодный цвет, такую тень. Как-нибудь вот так вот. Пока что. Так, давайте перейдем в наши деревяшки. Можно уже, ну вот эту часть можно взять, выделить и удалить, где я тут зашла. Ластика можно тоже подтереть, если мы куда-то зашли. Так, что-то вот на браш перейду, кисточку. Чуть-чуть дорисую. Так, возьму чуть-чуть посветлее цвет, чтобы выделить вот эти части, чуть-чуть потемнее. Так, нормальный цвет. Если хотите, я вам палитру скину, чтобы у вас палитра была по цветам, если вдруг вам будет сложно. Можно, кстати, заблокировать альфа-канал, чтобы вот здесь никуда не вылезать и уже работать с ним. Все, возьмем основной цвет, уведем в темный и подчеркнем теневые части сюда, ну, то есть нашей коры. Вот эту часть, кстати, можно подчеркнуть, где у нас такие щели. Можно, видите, ну, цветом наметить эти какие-то дефекты деревяшки.
Я немножко, вот видите, хаотично делаю, просто работаю цветом. Темнее, светлее, темнее, светлее. Можно вот эти дугообразные, то есть кольца показать. Только я не везде хочу показывать, чтобы не рябило. Либо где-то можно чуть не таким цветом. Сейчас посмотрим. Обычно оно рябить начинает. Там как-нибудь так. Вот то, что мы с вами там рисовали, намечали кору. Ее и не видно. Но имею в виду эти толщинки. Так, чуть посветлее. Можно чуть-чуть светлым цветом, а темным подчеркнуть. Только еще темнее. Не видно. Так. Так. Можно чуть подштриховать, а вот этот светлый цвет взять и увести сюда. Все. В целом наше полено готово. Так, давайте теперь будем делать огонек. Создаем новый слой, выбираем режим «Добавить». Я вообще рисую огонь разными способами, какими только я там и не рисую. Так, давайте возьмем вот такой вот какой-нибудь оранжевый цвет. И сейчас будем вот так вот капельку поставим и подтянем ее вверх. И можно еще контур, кстати, прорисовать вот так вот. Вот таким образом. Но не везде так. Я просто показала, как для примера. Вот здесь вот. То есть такие у нас потрескивания происходят. Там где-то так точками. Чуть-чуть поджигаем наши бревна. Сюда ведем. То есть давайте направление своему огню. Сюда. Можно взять пальчик чуть поменьше и чуть-чуть его вот вытянуть кверху. Вот таким образом сделать. Так, а еще, чтобы нам рисовать поверх обводки, я его вот сюда перетащу. То есть перед обводкой наших бревен. Так, возможно, вот это активная у меня слишком вспышка. Вот так вот точками, точками. Только не переусердствуйте с точками. Можно цвет поменять на красный. Сейчас проверю. Только чуть на яркий красный. Но его бы я размыла. Сейчас. Так, сюда, сюда. И потом чуть-чуть бы его размыла. Ой, какой-то не очень красный. А вот с красным аккуратно его прям надо подбирать. Чтобы он был тот самый. В целом вот такой огонек получается. Сейчас перейду в оранжевый. Сейчас попробую создать более активное пламя, чтобы акцент на что-то был, не все такое мелкое. Вот я просто увела вот такую
в эту сторону. И чуть-чуть пальчиком. Чуть-чуть. Вот так вот. Сейчас сделаем стекло. Тоже создаем новый слой. Давайте режим добавить. Так, выделение. Вот здесь вот у нас вот оно есть. Вообще отлично подходит вот это вот выделение, то, что у нас сохранилось. Так, давайте мягкий аэрограф. Так, попробуем этим же цветом. Может быть, чуть посветлее. Так, режим добавить, все нормально. Так, проверяю просто, вот. И я чуть-чуть уголки хочу высветлить. Вот так вот. Дальше пойти в кисточку браш. Вот здесь я толщинку не показала. Ну, вот показать эту толщинку по привязке. Сначала вот с этого края хочу. И вот здесь толщинку нашего стекла. Так, это слишком толстое стекло. Вот так вот. Здесь можно закруглить. И с этой стороны. Можно взять нашу плоскую кисть, включить привязку. Только потоньше. Может быть, еще поменьше. Хотела пустить такой какой-нибудь блик. Наверное, еще меньше. Такой легенький блик. В эту сторону тоже можно. Так, и дальше можно уже по стеклу. Так, сейчас проверяю, хочу ли я вот такую полоску проводить. Так, у нас привязка работает, работает. Ты иногда проведешь и не поймешь как. Так, ну если вам нравятся вот такие вот линии, вы можете проводить. Я иногда от таких линий ухожу, либо чуть-чуть проведу, а потом там подштрихую. Чуть-чуть. Можно с этой стороны. И еще с этой стороны. Чуть-чуть так пройтись. Я хочу сделать стекло вот так тонко и ненавязчиво, чтобы оно сильно не бликовало, но также оно есть и что-то вот прям отражало. Какую-то вот капельку. Наверное, так будет достаточно. Я вот с такими нюансами могу долго работать, просматривать. Так, я хотела по привязке. По привязке чуть ушла. Вот. Так, давайте вернемся в наш огонек. Можно вот такую вещь замутить, а потом ее вот так вот пальчиком подтереть, ну, вытянуть. Вот таким вот образом. Так, выключим выделение. Вот здесь у меня слишком активное пятно. Давайте еще раз зайдем в это выделение. Только я сейчас это дело подправлю. Можно взять, какой хотите, кисточкой. Попробую копиком. Вот, и чуть задвину. Вот, а в нашем огоньке тогда либо растяну, либо уже можно и удалить вообще это пятно. Оно получается уже здесь и пока не надо, пока мы это все правили. Вот. Если вас смущает цвет дерева, то можно тоже вот посмотреть в кривых. Можно их вот так вот высветлить или дать им больше контраста. Вот таким образом. Да, чуть посветлее они мне нравятся больше. Вот.
Давайте теперь доработаем наши штрихи. Поверх нашей обводки создаем новый слой. Я возьму чуть-чуть не такой белый цвет, сероватый, серо-светлый, кисточку браш и подштрихую или выделю графически. Что у меня сегодня со словарным запасом стало. Так, в эту сторону графикой подчеркнем. Вот. Также тенюшку нам надо вот отсюда опустить. Так, можно, кстати, нашу трубу еще тоже вот таким образом выделить, кольцо. Оп, и оно так сразу преобразилось. Можно так вот сюда перейти, вот еще можно доработать, пусть будет мягкий иерограф. Только возьмем этот цвет чуть посветлее. Вот этот уголок чуть высветлить. И пальчиком можно его растереть. Чтобы неоднородно смотрелось. Все время, когда пальчиком стираю, мне кажется, вот по привязке, потому что не идет он у меня никуда. Так, дадим тень. Нет, я возьму черный цвет. И у меня слои позволяют. Смотрите, сами можете все кубики объединить. Я вот всегда так работаю. Создаю новый слой под трубой. Фильтр умножения. Так, кисточку браш. Обычно всегда тени я ей рисую. Вот, и вон туда вот так вот уведу тень. У начала вот здесь вот затемню и пальчиком чуть-чуть размою. Знаете, как в акварельке водичкой разбавляешь. Вот то же самое здесь. И вот если какие-то неровности есть, можно пальчиком чуть-чуть направить в нужном направлении. Оп, оп, оп. Так, где наши линии? Включаем привязку. И смотрите уже сами, я вот по нюансам могу вот проходиться и смотреть. Только лишних точек не ставьте. Например, вот здесь у меня их слишком много получилось. Вот. Угу. Хотел включить привязку, чтобы сюда увести. Можно, кстати, какую-то книгу, например, вот сюда положить, чтобы сделать еще уютней наш этот камин. Давайте поверх я создам новый слой. Возьму какой-нибудь красный цвет, включу привязку. Так, и намечу книгу куда-нибудь сюда. Пусть она будет выходить за рамки. Так, ее прострою. Так, не попала. Вот, а это дело можно это лишнее подтереть. Ну, вообще там то, что вот лишнее, можно стереть. Я могу стирать в самом конце вот эти построения. Так, залила. Возьму теперь самый темный цвет. Залью наш торец. Вот так вот. Кстати, книга, мне кажется, чересчур яркая. Хочу ее приглушить. Насыщенность просто уберу. Возьму вот этот темный цвет, красный. Наша обложка уведу чуть в серый, для того, чтобы показать листы.
Все. Вот это можно потереть. У нас уже книга с вами получилась. Так, по привязке рисую. Вот это можно дело скруглить. И вон туда. И здесь тоже можно скруглить. Так, возьмем этот красный цвет только посветлее. Привязка. Чуть-чуть можно выделить, подштриховать. Можно это сделать просто копик-маркером. То есть вот этот уголочек можно подштриховать, либо копик-маркером увести посветлее и вон туда увести на нет. Можно так сделать. Я иногда как? Так, возьму этот цвет потемнее, включу привязку и брошу тень. Пусть будет с этой стороны тоже. И покажу какой-нибудь намек на листы. Вот, а про то, что я говорила, то есть вот можно вот эту часть выделить. Главное заблокировать альфа-канал. Так, вот этот вот цвет. Так, копик. Угу. Отключаем привязку. Вот. И вот так вот немножко подчеркнули. Вот у нас с вами книга получилась. И под нее тоже можно бросить тень. Взять черный цвет, кисточку браш акварельную. Но вообще вы тени, кстати, рисуйте той кисточкой, которая, например, вам легче. Мне вот больше акварельная нравится. Поэтому я вот ей рисую. Вот, а вы рисуйте, например, которую вы привыкли. А вот здесь у меня у трубы хочется дать какой-то акварельный мазок. Так, только побольше. Я убрала непрозрачность. Как-нибудь вот так вот. Это я уже делаю так, чтобы чуть-чуть разнообразить, и труба не смотрелась скучно. И то же самое мы можем, кстати, вот с этой нашей частью проделать. Так, смотрю по привязке. Ну, темным цветом здесь сложно что-либо увидеть. Но тоже можно какое-то пятно дать и, например, какую-то часть размыть. Просто, чтобы смотрелось интересно. Все. В целом у нас вот такой камин получился. Единственное, что мне хочется еще больше его зажечь. Смотрите, мы можем световым пером поработать. Где-то здесь у нас световое перо. Свет. Вот световое перо. Так, не сохранился цвет. Оп. Посмотрю. Так, попробовать в этом же режиме добавить, где мы рисовали огонек, чуть дать блеска. А можно здесь же, нам уже не принципиально. Нет, принципиально. Все-таки уйти в остекление. И можно добавить чуть-чуть блеска нашему стеклу. Но это уже по желанию. Все. Вот такой вот камин у нас с вами получился.